Ну, здравствуй, моя хата. Что ж ты своему домовому не рада? Покосилась да насупилась. Гнездышко мое. Давно уже твой очаг не согревал трескучий рождественский огонь. А ведь как было здорово сидеть за клунками на печке и вдыхать запах свежего хлеба и больших, как ореховое листья, горячих пирожков. Да, ты, наверное, уже и не вспомнишь, как звучал веселый детский смех в твоем когда-то пьянящим ароматами фруктов саду. Что случилось с этой землей? Как будто бы вся жизнь была по наружку. Где все село? Письмо от папы с Афгана пришло. Написав, что скоро война закончится. Ура! Мне как-то папа говорил, что раньше на этих землях древние скифы жили. И не было в их словаре таких слов, как зависть и зло. И выбирали себе жены не самого детства. Так я тебе и поверила. Честно, честно пионерское слово. А ми з тобою візьмемо по коняці. Я кобилу, а ти жереба. І поїдемо ми з тобою до Оленки, на північ. А я напишу вірша про тебе і про нея. А ти його вивчиш і розкажеш. Обіцяєш? Про яку роботу можна говорити, якщо через інтернет-магазини можна придбати увесь асортимент наркотичних засобів? Серед цих речовин марихуана, какаїн. Шевченковский обнон слушает. А, а шерифа, шерифа Ивановича можно? А кто его спрашивает? Сергей. А, Сергей, он на очной ставке, что ему передать? А передайте, пожалуйста, что звонил Сергей. Хорошо, до свидания. Нету ничего. Интернет отключили. если бы я была дочь царя, а ты простой воин, ты бы за меня сражался? Да. Давай встретим рассвет вместе. Ну шо, пидорок, не ожидал. Думал, блядь, герой. А я скажу тебе так. Еще раз я тебя увижу с Аленушкой, я тебя, сука, наркоманом сделаю. А потом на тюрьмы отправлю. Покатаешься лет 15. И может в жопу ебаться понравится. И про Аленушку забудешь. А если захочешь в ковбоя с индейцами поиграть, то я тебе, сука, пидор, блядь, на бедушатнике сгною. Шо? Ему, по-моему, насрать на твою Аленушку. Хм. С чего ты взял? Он, походу, сдох. Как сдох? Жмур.

переезжаем на север. Зачем? За тем, что мой папа инженер и едет работать на благо Отечества. А ты что, не хочешь здесь остаться навсегда? А я как папа и мама. Это же не я решаю, это до меня было решено. А ты вернешься? Не знаю, но ты, если хочешь, можешь приезжать к нам в гости. Мы всегда тебе рады. Я буду писать тебе письма. Обещаю, честная пионерская, прощай. Постой, я проведу тебя. А ты, кстати, уже подумал, что ты скажешь его бабушке про внучка? Ха, единственного причем. Или, как обычно скажешь, вашего внучка завалили злые бандиты. Если вы что-то замечали странного в его поведении за последнее время, скажите, вы очень поможете следствию. <связать> Круто. Ты уже говоришь, как начальник Шевченковского обнона. А ты хоть один стих Тараса Григорьевича Шевченко знаешь? Ну, и школьной программы. <связать> а то метишь на роль начальника Шевченковского обнона после меня. <связать> Ой, прям-таки. Он жмуром не пахнет, ребята. Тут воза ріже. Сука, блядь. Опять. О, вспомнів. Вспомнів. Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого на Вкраїні Де лани широкополі і Дніпро, і кручі. Было видно, было чути, я реве ревучий. Хм. Вспомнил? Ты письмо мое милый, не кункой. До конца его, друг, прочти. Надоело мне быть незнакомкой, Быть чужой на твоем пути. Не гляди так, не хмурься гневно. Я любимая, я твоя, не пастушка, не королевна. И уже не монашенка я в этом сером будничном платье, на стоптанных каблуках. Но как прежде жгучее объятие, тот же страх в огромных глазах. Не плачь заветной лжи, Ты его в своей бедной котомке На самое дно положи. ти, милий. Доброго здоров'я. Доброго здоров'я. А ви будете та Тіана Купріянівна. Я. А у вас є онук. А що ви хотіли? проблемка в нього. Що з ним? Не так? Не так. В тюрмі. За що? Народне добро краде. І 15 років світе. Світить йому 15 років. А як я можу його побачити? Е, до слідства ви ніяк його не можете побачити. Я вам чесно кажу. – а я, а я хотів спитати вас, а оце ваш огород? Так. Да. – А скільки тут гектарів? Десь около шести. А якщо отак взять три гектара а? засіять коноплю. А ті три гектара засіять маком. Як засіять? А так він швидше вийде. А хто ви будете? Ми міліція. З Києва. То хоч листа написати? Э. Листа можна. То у вас є ручка, є? Є, є. в машині є. є. То давайте, я щось напишу. Да. да. Ой, господи. Да. А ти думаєш, вона потягне добра, 6 гектарів? А якщо не потягне, то ноги протягне. О, а де козятину. Пробував, я не можу. Мені ми... бабка йдеться. Хозяїти не хочеться. Написали? Так. Так, тільки ага. ж передайте, будь ласка. Звісно, передамо. А коли я вас ще побачу. А ви не переживайте. Да. Ми, ми самі приїдемо. Йдемо. Може, передачу якусь передати або що. У нього там все буде. Але пам'ятайте про шість гектарів. А ми ще з вами побачимося. На все добре. Не вражайте. На все, все добре. На Щасливо. Побачим. Меня в жены. Что? Шо, мы же почитаем. Что там бабка жмуру написала? Ты серьезно? Хочешь посчитать? Много чести для жмура, чтобы о нем читать давай его выбросим нахуй. Эй, Басяк, время... Алло, Здоров, поэт. Здоров, здоров, шериф. Ну как дела на наших полях? Да. Ой, да нема уже ничего, интернет не работает, все отключили какой-то дурдом творится. Ты где пропал? У меня тоже дела, я занятый человек, у меня работа. Надо встретиться. А я стих написал. Круто. Представляешь, а? Поздравляю. Прогребанную жизнь. Про нас, несет унесет нас по волнам к черному синему морю. Надо встретиться. Да? Нет времени говорить. Встречаемся у катера, как обычно. Все, от меня понял, давай, жду. Здоров, Пэ. Здоров, Шериф. Ну что, готов подыграть мне? Обычно в это время дома сижу. Ну для тебя, слушай, брат, ну у меня сейчас не до дома. Не хочешь посидеть вместо меня в одном прекрасном месте? Тебе все равно сейчас нефиг делать. У тебя Никола не двора. А там ты будешь под моей и станешь звездой. И книгу свою напишешь. И президентом станешь. А я сейчас по реке вдоль реки на Одессу, а там за моря, за океаны борозить. Потому что тут нету, нету у меня. Сколько Шесть. у меня дней осталось? Брат, вот тебе паспорт. У тебя есть три дня. Погуляй на свободе. Потом к тебе приеду. Катер ждет. Что ты помню, сидишь Ты же актер. Подыграешь. У тебя получится. Давай, давай. Я слежу за тобой. Пойдем. Пойдем, говорю. Ты, это я. Я? Это ты, помнишь? Боссы, ...призраки засрали воздух, копейка про на постере, висит не просто так... Помнишь? ...коса уже, никто не посмотрит, брата посадили просто так, брата не дернуть по босса ксильбантам... Све <свеч> четко сказал, что как только паспорта будут готовы, вам сообщат дополнительно, блин. Передай этим двум, что с сегодняшнего момента никакой наркоты, никаких шлюх и всего прочего. Их пыки и так засветились. Но за стол платите вы. Это Европа. Привыкайте. Спасибо. И что вы думаете, что я взял так и чистосердечно признался? Фу. И что за каждое мое слово? Это чистосердечное признание? Да они за каждое мое слово. Прокурор добавил. Пятерку, семерку. А я? А я тоже под него. Пятнадцать. Сиди, пять, Сиди, куку. Куку. -ку. Они все все жрут. М -м -м. с одной тарелки. И что вы думаете, что они, блядь, эту тарелку отдадут? Николай, Николаевич. Нам нужна... Кокаин. 10 граммов. 10? 10. grams? граммов, а вы уверены? Да. 10? 10. You are Russian. Какая Раша? No. Украина. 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 А what the fuck is Ukraine? Шевченко. Шевченко. Э, Эндрю Шевченко. Футбол. <laughs> Тарас. What the fuck is Тарас? Чернобыль. <laughs> Мой друг, Чернобыль! Если ты из Чернобыля, у меня есть очень особенный приз. для вас. Это только 40 евро за грамм. Это только для тебя. Это для Чернобыля. Ты, ты, ты мне скажешь. что там как? Он говорит, для нас специальная цена 30 долларов за грамм. По-чернобыльски? Нам нужны какие-то девочки. По-чернобыльски? Да. Девочки. Мне нужно позвонить, ребята, здесь ваша работа. Окей. Окей. Okay. Okay. Так, ребята, базари. 5 Пятый А, пятый Б, пятый А Отдавай приказ иди в атаку. Мать... товарищи, за Родину. Атаку! Ура! Ура! оторваться от мобильного холма. Сын земле на ладони весьма. Мать не сила. Оторваться да. от мобильного кому. Будешь? Да нет, пожалуй, ребят. Сегодня откажусь. Дверь закрой! Рот закрой. Министр? Мне не же прыгал. Что в милиции работают такие люди, как вы. Весь світ смотрит на вас и думает, что в нашей стране только такие, как вы, покачки. На мою думку, вам не варто навіть жить. Знаешь, я сделаю все возможное, чтобы такая тварь, как ты, каждый день жалела о том, что ты родился на свет. А самое страшное сказать бабушке, что его уже нет. Я извиняюсь, но этот уже у нас числится в тюрьме. Так может отдадим его в руки народа? Неплохая идея. А с этим робить так, как запланировали. Ходи, Маланка. И уж, если ты увидишь его раньше, чем я, передай, что я люблю его. Ходим. Работают. Любовь, любовь. А все это из-за любви. Боишься боли? Чуть-чуть. Чуть-чуть. Так, а ты? Боюсь. А знаете, что вас ждет? На родине. Хата на 30 мест, где 60 рыл. Спать по расписанию, жрать по расписанию и даже дрочить по расписанию. Ну чё, Упыри, на родину, домой. Ну вот, Черныш, пора в дорогу. Тут нам делать уже нечего. Давно Тарашеченко помер в нашей краине. мало часу прошло, а живем мы без надежды. А є в нас надія, є в нас життя. Відька нам каже, часу нема. Що ж нам робити? Мовчки стояти, може, нам всім голосніше кричати, відьку на мило, кучмо підвоза, віддати правління молоді може. Доки вся молодь десь там гуляє, Кожен у кожну завжди питає, чи буде в нас час, чи буде в нас мрія, чи буде в нас вільна, файна країна? <рес> вільна країна, файне життя, тільки чомусь грошей нема. Уся самостійна наша держава, маріонетка для кримінала. Усім начхати. На моє життя усе пішов, я. надійним. Очень довго спав, милий Чи є у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тієї хатиночки у гаї на чистим ставом край села. Мене та мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло там неволя. Аля вовки калачі щоб Вова вас спав день і вночі, щоб сон міцний, а вік довгий, щоб вовка був завжди добрий. kotok kotok pojive babe dvidočok a babka sa vas blizala daj da kotka